Товарищ помощник министра, я хочу вам сказать одно: я знаю детально, как расстреляли пацанов под подволноватых. Да. Я не хочу это в этом эфире рассказывать из-за раздолбайства, разгильдяйства командиров. А если бы министр обороны, начальник генштаба вызвал командира и вы сказал: я вас одену, обую, я вам дам, э вооружу вас. Но если хоть один солдат погибнет по дурости, вы все пойдете да. под трибунал. Да. А и этого нет. Спроса нет, ответственности. Я в Афгане был сержантом, командиром блокпоста. Ко мне ни один душман на 100 метров не мог подойти. Я знал, у меня там мины, там, там у меня АГС стоит, там пулеметное гнездо, там то, там все. Понимаете? А здесь раздолбайство, растяпство, взаимодействия нет. Системы связи нет, взаимодействия нет. Потому что у одни работают, вот генерал сидит, разведчик, а СБУ на одной частоте, десантники на другой частоте, внутренние войска на третьей частоте. А террористы со спутниками телефонами работают, которые не сканируются, не пишутся, понимаете? И если, и если Извините, сегодня, вы знаете, что. вы если 8 сегодня 8 на 8... заработную плату в районе от ТО для солдат Нацгвардии и всех средств а Верховная Рада говорит о том, что нет денег. Вы это знаете? Я могу Давайте обс... говорить о следующем. Можно говорить о спутниковых телефонах, и финансирует Путин с Газпромом, понимаете? Давайте искать средства сейчас в бюджете. Давайте. И максимум средств. Надо бронежилеты. Не надо, бронежилеты. На с не надо бронежилеты покупать на 60 тысяч вот еще... гривен Блин, дороже причина. за народные деньги, чем они стоят на заводе. Я вам скажу честно. Люди собрали вещей, 128 это. миллионов гривен. И когда мне директор завода говорит о том, что можно по 4,5 тысячи было купить бронежилеты, а на каждом бронежилете 650 гривен заработали это что такое? Поэтому, знаете, я вас не упрекаю лично. Я просто говорю о том, что координации нет, штаба взаимодействия нет. Есть масса генералов, полковников, маломур знает, прошедших боевой опыт. Кто сегодня воюет? Пацаны воюют. 20-летний, без боевого опыта.